Здравствуйте, дорогие друзья. Вас не глючит. Это не как это, не дежавю, блин. Просто обещанный сюрприз. Я сегодня с утра сказал, что сегодня для вас будет, друзья, сюрприз. К нам приехал наш Кирилл. Снова приехал на парад. А вот теперь буду мучить про парад. Как съездил, удачно? Ну, во-первых, я хотел с сыном. Сына взять не получилось, потому что я все проспал, а собрать его до поезда времени не было. Что стоять с бабушкой. Ты подробности рассказывай, чем закончилось. Спустя 3 часа после того, как я уехал, бабушка мне позвонила, моя мама, сказала, что не уследила, и тот, короче, с балкона выкинул банки, горшки, повредил машины, пришла милиция, сказали, прав лишат. В общем, все это за 3 часа моего отсутствия. Вот. На парад я не попал, можно сказать. Самолетики только посмотрел. Весело, очень весело. Отличная поездочка получилась. Да. Ну, безумная. Ничего страшного. Вообще все Максимы такие. Я в детстве тоже все бросал с окна. Правда, мы жили на 1-м этаже, никого не повредил, но мусора было полно под окнами. И сказали, я хлеще вещи творил. Поэтому передай Максиму, что все в порядке. Бывает. В порядке будет. Бывает, с кем бы не бывает. Вот. Самое главное, что я хочу сказать. Угу. Вы, Максим, вообще самый лучший. Спасибо большое за... Слово поддержка для меня просто достаточно тонкое слово. Поддержка. Не знаю, как правильно сказать, чтобы никого не обидеть. Просто я заметил, я, естественно, читал все комментарии. И у себя, и у Максима. Вот. Много комментариев было с щепоткой, как же это называется, типа, блин, он болеет, надо его поддержать. Не надо меня поддерживать только из-за того, что я чем-то там болею. Это отвратительно, это не круто. Вот. Это, сейчас, я уже сказал. Но это по-человечески. Это да, как бы никого не обидеть. То дело, которое я делал вообще, то, чем я занимаюсь, это как раз-таки анти-нытье, вот это такая рода поддержка, это жалость скорее, вот. Жалость неприемлема ни за что, нигде, никогда. Жалость — это самое худшее, что может прекратиться человек вообще. Жалость, да, но поддержать все равно. Поддержать, да. Если вам интересно мое творчество, интересно, как это все выражается, моя сила духа, вот, то, пожалуйста, welcome, я вам все рад вообще, просто, как я уже сказал, вы, Максим, самый лучший. Спасибо за ваше, как бы это, сложное слово для меня тоже, денежную поддержку. Я очень категорически отношусь к любым денежным средствам, которые я не заработал сам. Вот, и Максим втайне от меня все это сделал все-таки. Вот, я был категорически против, чтобы он укладывал мои реквизиты. Но раз уж так вышло, я огромное вообще спасибо. Я даже вот так сделал. Вы у него лучшие, да. Да, я горжусь, что у меня такие подписчики всегда поддержат. Спасибо всем, ребят, еще раз тоже огромное. Вот, реквизиты по-прежнему внизу. Я, короче, привел Кирилла вот на это место, потому что, мне кажется, я теперь буду здесь все проводить свои встречи, интервью и прогулки. А людей нету почему? Ремонт. Нет, мне кажется, потому что жарко. Вечером все выползают. День Победы, парад. Тут вечером просто, ну вот одинокая девушка раз, смотри, одна твоя, а вон та моя. По-моему, мы просто им не нужны. Мы будем лишние на их празднике жизни. А вот еще бедная девушка. Пошли хоть чуть-чуть позагораем. Витамина D. А ты сними и кофту. Слушайте, а в прошлый раз я даже не заметил вот эти 3 какие-то вышки. Что это за вышки, как ты думаешь? Мне кажется, это рекламные слабые. На них реклама. Да нет, это вот залазить можно и что-то там делать. Стульчик там даже, там можно посидеть. Не, я обалдею, это набережная, это просто. Кушать. Просто вот сел и катаешься, я не знаю, ну какая-то тут. Ой. Многие писали, что эти каменные джунгли, лучше жить в доме. Понятно, что в доме это хорошо.
Но все-таки, когда ты живешь, и рядышком набережная красивая, и зелень, и природа, и ветерок прохладный, одно удовольствие. Я же просто в кофте. Да, я сегодня вообще салатовый, но у меня как бы все в том, все в гамму. Это в красном, а я в салатовом. Надо лучше, чтобы немножко лысина загорела. Я против, потому что у меня это самое высыпание. Может, как раз солнце нужно для этого? Может быть, это от таблеток эти, как их угревать сыпь. Химия, может, от химии. Вот все подряд, короче, я, чтобы особо людей... оно проходит? Ну да, сейчас должно пройти уже на днях. Я прекратил пить таблетки все. Вот. Меня просто это напрягает. Я комплексую. Очень сейчас? сильно комплексую по этому поводу. Да. Поэтому я в кофте, чтобы как бы людей не пугать. Ну и себя более-менее Оно держать. поэтому и чешется, да, у тебя? Но оно не то, чтобы чешется. Это я сам уже ковыряю, потому что бесит меня. А как самочувствие? Слушай, отлично. Сейчас отлично. Ну и слава. Молочный коктейль, ветерок, бриз. Молочный коктейль. Ой. Да, я считаю, что... Смотри, какой ракурс. О! Красота! Ой, зато вкус вил мой любимый. Вот, Да, хочу ириски там взять, там ириски вкусные. да? Да все там вкусное. Давайте, друзья, напишите ему, пожалуйста, что он такой же сумасшедший, как и я, который принимает напитки от посторонних людей. Телефон боюсь. Я прям вцепился. Да-да, держи крепче. На самом деле там не такой уж страшный обрыв, как вы думаете, там есть земля. Я ничего страшного не понял, телефон страшный. Вообще людей нет, так странно. За жары, что ли? Ты загадал, что там будешь жить? Сказал, не загадал, а сказал. Правильно. Мы должны все жить здесь. Да. Я и все мои 105 тысяч подписчиков всех приглашаю здесь жить. Представляете, мы будем вечерами выходить вот здесь вот. А как назад? Назад уже высоко. А придется обойти. Нет? Добрый вечер, дамы и господа. Мы начинаем нашу вечернюю прогулку по переулочкам Москвы. И сейчас мы идем на Камергерский переулок. Отель Мариот. Фотограф. Вот он. Нет, это Столешников, Камергерский в другую сторону. Перепутал, извините. Здесь так фонарики горят красиво. День-день-день, день-день-день, колокольчик звенит. Вот, посмотрите, какая красота. А? Скажите, Москва карантинная. В последнее время очень много развелось музыкантов. Чувствую, если тогда дальше дело пойдет, то и мы скоро выйдем. Я выйду, значит, с песней Махаббат Бермаган. Здрасте. Ой, ребят, да нету мелочи, извините. Я вообще сейчас не понимаю, как можно сейчас вот так вот подрабатывать такой, когда у людей вот налички, я не знаю, вот у меня, верите или не верите, у меня налички не бывает вообще практически никогда. Ой, какая собачка. Все сейчас переведено на карты, на эти. Телефоном оплачиваешь. Поэтому не знаю я. Я отправила прогноз погоды. Собачка хотела съесть. Здесь тоже какая красота, посмотрите.
Это Большая Дмитровка, по-моему. Или я, как всегда, ошибаюсь в названиях. Сквер Майи Плесецкой, между прочим. Посмотрите, какие тут арт-объекты. А вот сама Майя. Я, кстати, совсем недавно узнал, что ей поставили памятник. Вот такой вот необычный. Посмотрите, с таким старым деревом, которое не зацвело, и, видимо, уже не зацветет, потому что высохло. И вот с такими странными штучками. Ого, а что это такое тут сделали? Смотрите. А, это просто натянули сетку, делают облицовку здания. И вот так вот красиво, и реклама, и с одной стороны, видите, жить. Внизу Black Star, тату, барбершоп, все дела. Колокольчик звенит, динь-динь-динь. Вот техникум. Там очень и очень вкусная еда. И сравнительно недорого. Сравнительно. Все веранды забиты, все. Москва гудит. Ой, как красиво поет. Ну ладно, пойдемте сюда. Тоже подсветочка. Камергерский переулок. Знаменитый, легендарный. Я на самом деле из Хизри, там еще с друзьями, но они уже где-то сели. Я вот их сейчас буду искать. Сергей Савельевич, я должен зафиксировать. Познакомьте меня, пожалуйста, с этим молодым человеком. А мы можем там В горку. Пошли. Пошли. Мне Сергей Савельевич обещал познакомить с Прокофьевым. Сергей Савельевич, что с вами? Давай мы тебе подарим собачку. не надо. Пойдем, Спасибо. пойдем познакомим. А сколько ей лет? 4. Ой, она уже взрослая. Да. Привет, Да нет, она такая контактная. Да. Контактная. Прелесть. Ты мой слёт. Давай. Сергей Савельевич, доставайте из кармана, что вы в ресторане наворовали. Прелесть какая. Какая прелесть. Кто еще не знает Сергея Савельевича Петрова, это режиссер, представитель от России, режиссер Славянского базара. Долгие-долгие годы. Очень красивая окраска. Прекрасно. Прошу любить и жаловать. Владимир Ильич он сегодня с бородкой. Владимир Ильич. Там стоит. Тихо-тихо. Снимайте, съемки идут. Съемки. Необычно. Очень необычно. Просто вот так вот сидит и кто-то играет. Ребят что-то снимают. Еще один рояль. Но он не это он... А, это бутафория. Нету, к сожалению.
дайте на дорогу. Да, время позднее, а работа кипит. Они не покладая рук. Да. Текста. Сергей Савельевич, поучаствуйте в моем видео, в моем блоге. Вы знаете, что я занимаюсь видеоблогингом? Я очень уважаю ваше увлечение, Стремление. стремление. Я уже сейчас рассказал, что вы являетесь... Но я категорически не люблю, когда я где-то возникаю. У меня можно. Нет, я просто... У меня принципиальная позиция. Не публичность. Уже поздно, вы уже в кадре. Ой, вы вырежете. Нет. Вырежете. Я уже даже объявил, кто вы, что Не вы. надо, не и надо. сколько лет вы Не занимаетесь надо. Сколько лет режиссурой. не надо. Режиссурой. Да. О, вот так вот после этого начинают писать всякую гадость. Видите, скажи, чтобы он прекратил снимать меня и писать какие-то гадости. Почему? Наоборот, это же хорошо. Мне не надо, я не У тебя, публичен. у тебя будет стоять работа. Не надо, какая работа? Ты не замечаешь, мы будем идти с тобой и вести Светские беседы. интеллектуальные беседы. Я о Рахманинове, о Прокофьеве. А ты его не замечаешь. Как будто у нас его нет. Я не могу его камеру. не В камеру не смотри, это непрофессионально. Вам ли не знать, Сергей Савельевич? Когда Дягилев поставил русский сезон. И вы еще помните, да? Ой, не могу. Что это такое? Григорий Орехов. Скульптура Агата. Агата вроде какая-то неваляшка. А раньше здесь был магазин вин. Вин? Да. Ага. Хари Кришна. Вот, Сергей Савельевич. В нашу молодость, помните? Да. Да, а там дальше был магазин «Шапки» назывался. Это Где еще не шоу? Что-то он закрыт, по-моему. One line in a beautiful sea, I choose to be happy. You and I, we're like diamond in the sky. You're a shooting star I see, vision always to see. When you hold me, Ставьте лайк, если вам нравится, как он поет. we're like diamond in the sky. Дизлайки не надо ставить, даже если не нравится. Вот они опять мотоциклисты. Посмотрите, какая оригинальная шапочка. Ой, что он выключил? Вот у этого человека шапочка, она вся мигает. Зачем он выключил ее? Ну, включи, пожалуйста. Вот такие меня не сильно раздражают, потому что они ездят не шумно, медленно, у них всегда музычка орет. Ну куда ты поехал? Включи ты голову. Паразит. Так, вот здесь вот уже более-менее улыбаются нам. Ну, шапочка, зажгись. Нет, не зажглась, представляете? Ой, ребят, что-то вас много здесь. Ой, что творится? А вот которые вот эти гоночные, это сумасшедшие просто. Они гоняют как эти. Вот эти такие прогулочные. Попроси их подвинуться. Все-таки мы его догнали, и вот его шапочка. Это так мило. Еще бы, наверное, перья еще сделала сверху. В общем, может, это уже какой-то энный день. Очередная наша прогулка. Я хотел заснять музыкантов, а они прекратили играть. Что же такое? Вот. Вот, смотрите, как классно сидят. Ну, нам повезло. Мы прошли чуть дальше и увидели других музыкантов.
Так, Кузнецкий мост, ЦУМ. Помните, что творилось на этой улице во время чемпионата мира по футболу на Никольской? Кстати, ровно 2 года назад, в июне месяце. Никогда не забуду это зрелище. Я вообще первый раз здесь гуляю. Но я хочу обратить внимание вас вот на что. Все время проезжая мимо нее, все время смотрю на эту кирпичную стену знаменитую, да. Вы знаете, даже здесь обман. Это крашеное, чтобы вы понимали. Кирпича здесь нету, это все крашеное. Понимаете? Обман, везде обман. Но понятно, что там кирпич где-то есть, но он подкрашенный. Вот так вот. Разоблачение. Вот оно, продолжение Кремля. Дальше. Какая-то... А, это фотосессия у них. Я думал, они ТикТок снимают. А мы идем на Красную площадь, дамы и господа. Завтра парад. Ну, это я так, к слову. Так, знаете, что я обнаружил? Смотрите, какая... А, ее не видно. Здесь такая вышка, вот, отсюда стоит. И тянется вот... Все понятно. Снял репортаж, ничего не видно. Ну, короче, я понял, что это, знаете, для чего? До самого Кремля идет. Скорее всего, это будет камера там ездить, летать. Съемки. Вот. Ну, это я сам сейчас придумал, но, скорее всего, так оно и будет. Липхер. Да, видите, тут какие-то палатки, значит, не просто. УВН техника, видишь? Москва гудит. Олеженька Слепцов. Мы рады вас приветствовать на моем по-прежнему YouTube-канале. Всем привет! Мы возле ЦУМа. Ну, надеюсь, Олега Слепцова представлять не надо. Группа «Самоцветы» легендарная. Друзья, напоминаю, что поддержать, подписаться на YouTube-канал Кирилла Меньшикова можно по ссылке в описании. Ну и в комментариях прикреплю. Спасибо вам большое.